Когда вы песни на земле поете. Мы пришли сюда почтить память наших дедушек и бабушек и поздравить всех ветеранов с этим великим днем. Мы соблюдаем все виды предосторожности, но не могли пропустить этот памятный для нас день. С праздником Победы всех! Мы вовсе не тени безмолвные, мы ветер и крик журавлей. Ну, традиция почтить память погибших, память моего дяди, который не вернулся и в 45-м ушел, 17-летним и без вести пропал в Германии. А запреты, как таковых, их нету, просто не рекомендовали приходить, а прийти надо, как сказать, традиция есть традиция. Поэтому мы здесь с сыном. Праздник со слезами на глазах будем отмечать. Веселиться и грустить, петь песни военных лет. Все не тени безмолвные, мы ветер и крик журавлей. Погибшие в небе за родину становятся небом над ней. Мы стали небом, стали облаками, и видя сверху наш 20-й век, к вам тихо прикасаемся руками. И думаете вы, что это снег? Мы дышим, согревая птичьи гнезда, баюкаем детей в полночный час. Вам кажется, что с неба смотрят звезды, а это мы с небес глядим на вас. Мы вовсе не тени безмолвные, мы ветер и крик журавлей. Становятся небом над ней. Погибшие в небе за родину становятся.